Плащ снимаешь, думаешь, в поту будешь, пока дойдешь до избушки, да? Я здесь был потом, пока дошел утром. А, Не знаю, что-то я себя так немножко болезненно чувствовал. ну, А бац, посмотрим. С обеда, как ты уехал, я в сторону Луча сходил, метров 150. Где-то что-то сдвинул, где-то сломал, где-то чего. Почистил немножко дорожку. а, нифига, ну, правильно, в принципе. Погрелся. Да, погрелся, и он сидел. Не успел замерзнуть, и быстро сетки кинул. Я вот думаю, что световой день, пожалуй, все, может, последний рейс сделать до реки. Там один рюкзак остался. Ага. Ну, время есть, в общем. Да. Вот здесь достаточно хорошо видно. Березы, в принципе, ну, почти. Ну, не считая отдельных ненормальных, у которых еще листья остались все желтые. Желтые это лиственницы с иголками. Скоро не ронять будут, а сейчас желтые стоят. Такова наша жизнь. Болото нам не преграда. Кто хочет, он всегда дойдет и сделает. Хоть и рядом и березы, желтизна, считай, золото пропало. Просто старая листва уже, начинающая первый сорт гнить. Такой желтизны нету, просто поздняя осень. Но тропа хорошо видно, очень хорошо. На тропу загляделся и чуть избушку не прошел. Ура! Доходим. Так, до избушки дошли. Но я пошел за последним рейсом, за рюкзаком там остался. 9, 15, 17 минут ушел. Ух ты! Слушай, рекорды. Оттуда вроде 10 минут до Курашова. И сейчас 27 минут. Оттуда я плелся 45 минут. Нормально. Чуть не в 2 раза быстрее сейчас пришел. Домой больно сильно, наверное, тянет. Да, или натренировался, туда-сюда сходил. Ой, Березы голенькие-голенькие. Рябчиком уже в березе не спрятаться за листьями. Осталось только рябчиков найти. Ну что, пошли, что ли? фу-фу-фу. Ну, дрова вода себя не обеспечишь. Да. Хреново жить будет. Ага. Какой-то крученый-верченый. Ага. Дела идут, контора пишет. Конторщик пьяный не дышит. Что важнее для человека? Тепло или вода? На севере, скорее всего, и то, и другое. И без воды. И не туда. И не туда. Ну что, ребята, потопали на кухню. Так, наколоть. А еще надо отнести. Нифига ты, какие сучкастые колол тут. Угу. Так, ну что, поехали. Хопа. Мама, я керу. Мама, я керу. Птичка у нас новая. В этом году я так для нее дрова не пилил. Чтобы не ошибиться, сначала посмотрим ее длину. 68 сантиметров. Так, 60 сантиметровый надо будет пилить.
Окей, хорошо. Погода так себе. Вон, дождик моросит. Ночью капал, вчера капал. Поэтому, согласно правилу рыболовства, у нас 72 часа в холодное время. 72 часа можно сетями ловить. В смысле, пускай стоят. И у нас пускай постоят. 2 ночи. А мы пока ветровал поищем. На дрова. Так. Собственно говоря, близко, пока ничего не упало, вон туда на бор сходить. По крайней мере, увидим, далековато будет, то зимой можно привезти. По прошедшей зиме я понял, первый сорт можно подвозить на снегоходе, эти дрова к избушке. Отдыхающие. Сегодня передали резкое похолодание в Крыму. Там будет плюс 15. У нас сколько градусов не смотрел? Плюс 7. Плюс 7. Я говорю, красота. Вместо Крыма к нам можно ездить. У нас даже на 5 минут сегодня солнце выглядывало. И обратно пропало. Так, ну это сыровато. Ведь упавшее дерево это сыровато. Так. Сейчас вверх поднимемся. Там если упало, то такой сырой не должно быть. Это в болото упало. Вот это ближайшее, это маловато, конечно. А вон там, по-моему, первый сорт грохнулось. Первый сорт. Сейчас подойдем, посмотрим. В этом году дофига что-то ветровало получилось. Везде. Наклонились, но за верхушки зацепились, до земли не долетели. Ах, хочешь сказать, что она почти ветровал? Да, почти. Да. Ну и ладно. Да вон та, по-моему, нижняя. Сейчас подойдем, там, по-моему, капитально. Я говорю, ветровало навалом. И, по-моему, это сухое как раз для нас упало. По-моему, первый сорт. Ну, таскать не будем, здесь и сложим. Слушай, прошлый поход, когда мы были, я тут проходил, вот этих вот наклоненных не будет, а свежатина тоже. Да-да-да, свежатина. Не будет тогда их. Кстати сказать, достаточно опасные. Сейчас ветер дунет, она упасть, расплюнуть. Она там, по-моему, ни на чем и не держится. Просто в дерево уперлась. К мощной сосне на случай застрянет. Да, Куда-нибудь кому-нибудь на голову свалятся. не говори. Ну, когда знаешь, лучше обходить. Вот нам вовремя вот это вот тоже завалилось. На лежни пойдет. Ага, на нее и положим. Да, на него поленье положим. По крайней мере, зимой легче содрать. И сильно мокнуть не будет. Он не пойдет. Так, ну ладно. Бензопилой давно не возжались. Цепь тупая, блин. Так, я честно сказать, реально давно бензопилой не возился. Год где-то. Прошлого года. Ну, конечно, тупая. О, тупая, как сибирский валенок. От моды отстаешь. Лет 20 уже сибирские валенки с острыми носами выпускают. Серьезно? Так что следить надо за печатью. Ну, извиняюсь перед сибиряками. Ух ты. Так, Валерий, не хочу тебя пугать. Да, это уже бэушное. Ну и ладно. Заточим. Потеря времени, да ладно, что делать. Во всяком случае, голубое небо вон видно между деревьев. Да. Ну, пускай рыбка ловится. Тупой. Так, вот что значит, блин,
Я говорю, год не трогал. С прошлого лета. Я цепь, наоборот, поставил. Он там не остротой пилит, а другой стороной. Что-то еще и пилит, блин. Ну что ж. Что за жизнь такая пошла, а? Цепь нагрелась. Почасовой, блин. А! Блин, все горячее. Я любовь. Блин. Ну, ладно, бывает. Так, этот на глазок. Ничего мы не меряли. На глазок вот 62 сантиметра. А я там печку смерил, она 68 сантиметров от стенки до стенки. Значит, 60 сантиметров надо сейчас смерить. Ты до конца не пили, а до кого-то пили. Следующий я где-то подниму, да совсем отрежем. Что мне гадать?